Ну, «Хочу, во-первых, поздравить команду «Нефтяник» с заслуженной победой. Я думаю, она сегодня была заслуженная. Что касается нас, то слишком большая роскошь пропускать в начале два гола. Было тяжело потом нач... раскрываться. Появились зоны, были возле наших ворот еще моменты. Тяжело. Все-таки у нас выбило, выбило три футболиста по разным причинам. Для нас это... У нас и так мало футболистов, у нас 14 футболистов всего. Тяжело весь сезон, что не то равноценных замены пройти. Я где-то предвидел это, такую игру, потому что ребята уже в физическом плане, уже было такой звоночек играть с Николаевым, уже очень плохо двигались, видно, что устали, но нас нету кем, к сожалению, заменить. Есть определенное количество футболистов, свежести нету то, что сегодня показало. Так что, я думаю, сегодня поражение заслуженное. Пожалуйста, вопрос. Говоря о физической форме, хотелось бы сказать, что второй там намного сильнее прошли, чем первый. Это связано с физической формой или утратой концентрации все <как> То, что мы концентрацию тратили сначала, это да. Но потом же просто уже перестроиться, уже деваться некуда были уже шли в банк видите, появились у нас свободные зоны, и нефтяник мог еще ни один гол забить. Это все-таки, я думаю, инициатива дал команда Ахтырки, и мы уже просто уже, хотя были у нас моменты хорошие, забей, Руслан Степанев гол, я думаю, может быть, перешло в другое русло. А так, конечно, нету свежести, тяжело, тяжело у нас мало футболистов, неким заменить, неким. Хочется более свежий. У нас выходит с на замену, который не готов. Реально он после травмы, после перелома, но ну, мы его выпускаем, потому что ну, хотелось более созидательный футбол впереди. Но, ну, к сожалению, эта идея, эта замена не принесла нам ничего хорошего. Еще, Сильные флаги не тянет, они мы, а мы ожидали, да, мы знали, что очень хорошая, очень хорошая скорость у них конечно, вот это и мы прогавили. Не хватило нам тоже скорости, концентрации. Прогавили эти выходы, которые выходили в один в один, ребята. Но ну, и так нельзя было просто допускать. Начало игры. Я понимаю, где-то в конце, который уже потерян. Но в начале игры простые элементарные ошибки приводят к двум голам. После них, конечно, уже тяжело играть. Тем более, играем мы на выезде команда закрылась, очень хорошо, компактно играла в обороне, нам тяжело было вскрыть. Еще потому что у нас нет уже такой искры, что было там 5-6 игр назад. Ну, тяжело, тяжело нам даются последние игры. У нас не, ну, реально нет футболистов, которые могут усилить. У нас выпадает Косбан заболел, у нас у Волошиновича травма, у нас э, пропускал Зазуля. Ну, вот так вот. Все? Нет, еще хотелось спросить. Вот для второго тайма, когда вы выходили, команда уже проиграла 2-0 на чужом поле. Э -э как вам удалось настроить игроков? Все-таки не пришли и дали очень даже прекрасную борьбу. Ну, показали прекрасную борьбу против Да, Тайну пока. Конечно, настраивали, конечно, ребята сами понимали, что ничего там еще, конечно, критического не было. Все-таки надежда была. Все-таки забить первый быстрый гол, но ну, у ступенника хороший момент. Забить Степанин гол, совсем бы другое пошло. И я думаю, еще бы было и такое давление психологическое давать. Но так не реализовывать такие моменты тяжело. А ребята сами понимали, что шанс у нас был. Конечно же, шанса очень мало. Выход все-таки в премьер-лигу, конечно, это мы сегодня, наверное, его потеряли. Так что... Ребята розуміли, що только якщо ми побідімо, то у нас будуть шанси. Ну, так вот, Тяжело. Тяжело нам давалося. Так казали, що давлення було, але остроти вперед дуже мало було. А на наступний сезон у вас такі самі плани, тобто в в Чесно кажучи, не знаю, що на наступний сезон. Ми ще навіть не розмовляли з керівниками клубу. Все-таки була надія, що ми вийдемо у Прем'єр-лігу. Як воно буде, треба доіграти ці. Дві гри, що залишилися, і вже потім будемо думати, будемо рішати з керівниками, що, як, до чого. Тому що у багатьох футболістів закінчуються контракти, треба підписувати ті контракти, які будуть завдання, тому що я думаю, будемо згоджуватися з керівниками клубу. можно узнать еще мнение ваше о формате премьер лиги, все-таки вы ориентированы на премьер лигу, как вы думаете, какой формат лучше для Украины? Мне тяжело судить, конечно, конечно, хочется, я как заинтересован лицо, конечно, хотел, чтобы было 16 команд. Но это не от меня, все зависит, конечно. Но есть там много у нас руководителей, которые руководят. Если приняли такой формат, значит приняли. Значит, будем играть по тому формату. Конечно, я за то, чтобы играло 16 команд в премьер лиге. Ну, не от меня все зависит. Все, спасибо, спасибо вам. Все, сейчас я... свидания.